Я работаю в Казахском научно-исследовательском институте земледелия и растениеводства. Мы стоим на посевах озимого рапса. Мировой спрос на маслосемена рапса очень огромный. Эта культура относительно новая для Казахстана. Приходилось мне в течение 10 лет на юге Казахстана исследовать яровой рапс. И в конце концов я понял, яровой рапс для юга менее перспективный. Его назначение как пищевое масло можно делать, если определенные требования, не содержать эриковой кислоты. Еще техническое использование. Использовать как моторное масло делают из семян рапса. Третье направление использования – это можно делать биодизель, который можно использовать с целью сохранения экологии в больших теплостанциях и других объектах. Теперь в отношении имеет параллельное и кормовое значение – зеленая масса. В чем его ценности? Зеленая масса образуется весьма очень рано. Нет другой культуры, которая раньше дает такой фитомассой. Это в нашей зоне до появления первого укоса люцерны, скажем, и других культур. Этот коридор заполняет именно зеленым кормом, особенно в молочном скотоводстве. Еще имеет большое значение как медоносная культура. Порядка 100-120 кг меда можно свободно собирать. Они медоносная культура тоже в такой период, когда другие растения вообще не цветут, кроме сада и других плодовых. Корни рапса могут превращать труднорастворимые зафосфаченные в почвах фосфорные удобрения, и последующую культуру можно свободно использовать. На юге яровой рапс абсолютно съедается при незначительном упущении крестоцветная бложка. Это опасные вредители. Преимущество возделывания на юге озимого рапса, когда мы осенью сеем, этих вредителей практически нет. Когда весной появляется, эти вредители не могут еще по своей биологии размножиться. Он опережает в своем развитии размножение этих вредителей и успевает созревать. Поэтому мы от химической нагрузки уходим, практически возделывая озимый рапс. Есть варианты, которые традиционно возделываем, есть варианты, мы попозже увидим, по нулевой технологии. Там тоже рапс чувствует даже лучше, чем по традиционной технологии. Здесь поле у нас 56 гектаров. Как вы видите, посеян по нулевой технологии, то есть прямой посев. Посев проводили в первой декаде сентября прошлого года. После уборки предшествующей культуры озимой пшеницы сразу же было обработано глифосатом, препарат гербицидом сплошного действия глифосат Торнадо в дозе 2 литра на гектар. У нас один из первых экспериментов в этом году, то есть посеяли по нулевой технологии. Сеялка была аргентинская, Джерарди. Норма высева устанавливали тоже при порядка 8 кг на гектар. Прямой посев по стерне. Видно даже вот как он затеняет почву. Очень даже хорошо сохраняется влага в почве. Вот влажность видать. Вот. Весной вносили подкормку, это азотное удобрение, то есть вносили 2 раза, дробно 150 кг в физическом весе на гектар. До начала цветения, значит, провели инсектицидные и фунгицидные обработки такими препаратами, как Борей, Колоссаль Про.
за счет чего сегодня у нас не наблюдается ни болезней, ни вредителей. Является хорошим предшественником для зерновых культур, то есть в нашей зоне это озимая пшеница, рано убирается, дает прибавку в урожае зерне в 5-6 центнеров без каких-либо дополнительных затрат. По прошлому году мы получили урожайность с 1 гектара масла семян до 4 тонн. Вообще считается потенциальная генетическая урожайность доходит до 5 тонн. В течение года, поскольку очень раноспелая культура, можно сеять после этого кукурузу и еще другие культуры на юге. Если 22-20 июня идет уборка на семена в этой алматинской зоне, под Алматой, очевидно, на юге, имея в виду Туркестанской области, еще на 15 дней раньше будет созревать на семена. После озимого третикаля, без всякой основной обработки, посев прямой, и на этом стоит неплохо. Вот это экспериментальное поле, посеяно осенью. Это посевы созреют у нас примерно 20 июня. 2 месяца остался, и после этого можно использовать для посева других поживных культур. Единственная проблема получения всходов осенью, поскольку влаги в почве мало, год на год не приходится по увлажненности, здесь могут быть проблемы. Но, очевидно, в зоне, влагообеспеченной зоне, где возделывается озимая пшеница, вполне можно в севооборот внедрить озимый рапс. Наша рекомендация для получения устойчивого урожая – предпосевной влагозарядковый полив. Вот эта проблема. Если решим, рапс у нас будет широко возделывать на юге Казахстана. Наши фермеры уже нашли северные европейскими партнерами коридоры реализации, завели знакомства. По этой культуре в северной зоне мы еще не перерабатываем большой объем у себя в Казахстане. Если переработка наладили в Казахстане, вторая часть урожая, 50% в виде ЖМХ, оставались бы в качестве компонента комбикорма промышленности.